Всем привет! Я кошечек выпустила. Да. Кошка сидит дома. Да, и хоть Чифуля ко мне может подойти. Да ты моя зая. Да. Да ты мой красавчик. Да. Чифуля. Ты красавчик мой. Да. А то если Кошка здесь... Да. Он, конечно же, никого ко мне не подпускает. Да? Ну, конечно. Да-да-да. Да. Чифуль, ну иди, я тебя хоть поглажу. Чифуль. Чифуля. Чифулька, иди сюда, мой мальчик. Иди ко мне, я тебе поглажу. Да. И травка уже где-то пробивается. Да. Да ты моя зая, иди сюда, да, иди ко мне, да ты мой красавчик, да ты мой мальчик, да, Чифулька. Чифуль, споешь, Чифуль? Чифуль, Чифуль, спой, спой, мальчик. Споешь? Не? Погода нелетная. Ты моя зая, да, хоть к маме подойти. А то этот Кошка всех гоняет все время. Да ты моя зайка, молодец, а я молодец. Чифуля, еще споешь? Да, вот такой у нас Чифуля, да. Споешь, зая? Спой еще. Да, думаю, да, деловой, конечно, я знаю. Да. Ой, что-то нашел. Зернышко. Ой. Заботливый ты мой. Заботливый такой. Да. Интересно, да? Ну, как интересно все. Ага. Но невкусно, да. Попробовал на вкус, неинтересно. Молодец. Ай, умничка. Молодец, Чифуля. Чифулька. Да. Чифулька у нас 2015 года выпуска. Ручной петушок. Да. Да, Чифулька? Давай еще споем. На бис. Давай еще разочек. Чифуль, Чифуль, ну спой, пожалуйста. Ну спой еще. Не. Хорошего должно быть немножко. А то к нему привыкаешь, и уже не... Хороший уже не является хорошим. Да. Такая у нас красота. На улице тепло, хорошо. Ой. Вот теперь нужно деревья все белить. Может быть, даже уже рододендроны открыть можно. Пока сложно, конечно, сказать. Потому что погода... непредсказуемо. Все сухо, везде все растаяло. Да. Ну что, дорогие мои, всем хорошего денечка. Ой! Всем мира, добра и любви. А пока, пока.